найдена очередная изба. Сейчас будем делать на нее обзор. Так. Избушка. Совсем маленькая изба. Так, смотрим, что внутри. А внутри у нас полный караул. Изба непригодна для жизни. Блин, я так надеялся. Блин. Ладно, хрен с ним. Вот такая вот изба. А это значит, мы возвращаемся домой. Хотели переночевать. Решили протопить печь, просушить избу. Маломайски восстановить. Старый дырявый клопованный матрас. Но как без топора-то в лесу. Там ручей находится. Так что изба стоит на месте. 100-метровочку бегает тут за лосем. Сейчас разберемся. Не, изба нормальная. Можно ее взять в свои руки. Высушить. Протопить. Где-то что-то подколотить. Труба такая кривая. Труба, скорее всего, даже сгнила. Ага. Труба-то прогнила у основания практически. Так что не знаю, как ее топить. Трубу менять надо. О. Полная жопа огурцов. С такой трубой можно сгореть в избушке-то. Чаек. Чай это хороший? А? Чай большой? Да, нормальный. Хороший. Чаек. Так, ну вот в лесу уже становится темно. Мы надеялись, что изба будет в хорошем состоянии. Думали заночевать. Это был план А. План Б у нас возвращаться домой. Засветло мы уже вернуться не успеем. Будем возвращаться по темноте с фонарями. Вот здесь такой ручеек видим. Неплохой. И уходит туда. Сейчас набираю воды. Кипятим воду. Пьем чай и выдвигаемся. Начался дождь, это не очень хорошо. Здесь, наверное, лет 5 эта труба не коптила, да? Так, уберем вещи. Давай. Вон она как шает. Кривая труба, гнилая труба. В избе тепло. Кипятим воду на чай. Костер на матрасе.
уничтожаем старые пожитки чьи-то. Так, Оля, на, что-то куда-то, что-то положи. Ну, он на пне. Где твой кружок? Так, плотненько покушали. Собираемся выдвигаться. Пойдем вокруг, по дороге. Время пути примерно 3 часа. Догорает старый матрас. Мы скажем спасибо этой избе. Скажем, это пока-пока, как он там, пока-пока. Пока-пока, изба. Всё было круто. Выдвигаться будем уже, двигаться будем по темноте, поэтому мы поставили фонарь на ИЖ-27. Дверь оставим открытой? Или закроем? Или прикроем? Зажигать-то не надо. Шучу. Вот по таким дорогам нам предстоит вваливать. Сколько километров примерно? Километров 10, да? Десятку нужно нам пройти под вечер. Че, пошли дальше? Жестко.